Друзья и гости моего канала, я всех приветствую. Сегодня мы будем готовить очень вкусное блюдо ⁇ рыбу с овощами в духовке. Для этого нам понадобятся замороженные овощи, лук, морковка, грибы, шампиньоны, рыба, картошка, столовая ложка муки, сливочное масло и горчица. 5 минут обжаривали морковку с луком, забрасываем грибы. Готавливаем нашу заливку. Пол чайной ложки перца душистого, пол чайной ложки куркумы, столовая ложка муки. Заливаем стаканом воды 200 миллиграмм. Хорошо перемешиваем. А, и надо добавить соли. Пол столовой ложки. Соли. Хорошо перемешиваем. Пол чайной ложки острой горчицы. Заливаем морковку с лукой и грибы нашей заливкой. И будем протушивать около 5 минут. И сейчас еще нужно добавить стакан воды. И немного добавьте соли по вкусу. Картошку мы уже выложили на нашу посудину, которую будем запекать. Сверху выложим рыбку и зальем соусом. Сверху заливаем соусом и отправим в разогретую духовку на 180 градусов до готовности. Блюдо у нас готовилось в духовке целый час. Вы смотрите по своей духовке. Получилось замечательное, очень вкусное аппетитное блюдо. Все приготовилось. Хорошо запеклась рыбка. Картошечка. Сейчас продегустируем. Друзья, советую вам приготовить. Очень вкусное блюдо. Кому понравился рецепт, поставьте лайк, напишите комментарий. А мы еще увидимся. Пока-пока!